За час війни наші домашні улюбленці, так само як і ми, зіткнулись із серйозними стресовими ситуаціями. Сирена, вибухи, постріли та інші голосні звуки не є звичними для них. Через певну кількість повторень на фоні стресу у них може розвинутись ПТСР та початися проблеми зі здоров'ям. Есть такой момент. Собаки всегда предвестники какой-то опасности. Если собака себя вот человек, да, знает свою собаку, живет с ней, там, допустим, год, два, пять, десять лет, у нее есть привычка определенная. Да? Если что-то меняется, то есть собака тревожится, она бегает из угла в угол, она отказывается от еды, отказывается от питья что-то нужно ждать. Либо это состояние здоровья семьи, либо состояние здоровья самого животного, либо какая-то внешняя тревога. В нашем случае, конечно же, прилет. Потому что собаки это очень сильно чувствуют. Вот они чувствуют эмоциональный фон человека. А человек за что-то переживает. А человек у него есть биополе, правильно? Которое он умеет улавливать, да, какую-то есть чувствительность. Собака это почувствовала быстрее и начала бить тревогу. Вот, вот так вот это работает, в принципе. Важливо, щоб тварина була інтегрована у життя власників, причена ходити в переноску, спокійно сприймати амуніцію. До того ж, у власника з'явиться більше інструментів для допомоги тварини в екстреній ситуації. Лучше успокоительное это занятие, это тренировка, регулярная тренировка, как покушать, сходить. Вот человек кушает, потому что поимели силы да, у человека да, на следующий день. Уверенность собаки в завтрашнем дне дает воспитание. Воспитание человека и внимание человека. То есть человек дает внимание собаке. И она уже уверена в завтрашнем дне. Понимаете? И тогда, когда, допустим, есть у нас, вот, опять же, возьмем дело прилеты, да, очень многие владельцы делают большую ошибку. Они хватают своих собак на руки, забирают бегом в убежище, все начинает гладить, не бойся, я с тобой. А что собака испытывает? Она испытывает стресс. То есть что-то где-то произошло, собака этого не видит и не знает, и это стресс. А человек, когда собаку взял на руки, он ее погладил, значит, закрепил стресс. То есть он поощрил этот стресс. Воспитанную собаку изначально, вот у меня бегает собака, да, она начинает суетиться. Я ей скажу, нет, Все нормально, я контролюю ситуацію. То тобто ви повинні показати собаки, що ви контролюєте ситуацію. От і все самое главное. сказали, ні, да, окей, ні. Ждем дальнейших указаний. Якщо у вас справді сформовані стосунки з собакою, то йому буде простіше пережити цей стрес. Собака, який довіряє своєму власнику, має ресурс очікування, поки все знов буде як раніше. Та якщо і в нормальний час не було довіри, був страх, жорстке і агресивне навчання, тоді й зараз їм може бути непросто.